Доброго времени суток на канале. Всех приветствую. Хочу в этом видео выложить свое мнение о тонкой настройке экономной ГБО и рассказать, как я добился расхода газа 8,5-8,7 литра на 100 километров. Значит, первое, что я сделал, когда я установил редуктор свой, вот он, я его утеплил. Утеплил утеплителем со строительного магазина. Говорит это о том, что чем лучше редуктор нагреется, тем лучше испарит, тем больше выхлоп от газа будет. Второе, на зиму я утеплил капот. Я утеплил капот, и я утеплил вот всю решетку. И даже вот снизу полностью весь радиатор у меня утеплен. Оставил только маленькое, небольшое такое отверстие, да, не маленьким его назвать нельзя. Поэтому для вентилятора напротив вентилятора. По трассе при таком утеплении у нас сейчас в Киеве плюс 3, плюс 5. По трассе не греется, не включается вентилятор, нормальная рабочая температура, но по городу, по пробочкам немножко чаще начал включаться вентилятор охлаждения. Так, первое, это утепление. Второе, я установил вот такой вот вакуумный дозатор газа. Классная штука, забегая наперед, скажу, она заслуживает на жизнь в вашем подкапотном пространстве. Она работает, она делает, она помогает экономить. Значит, потом уберите, настройте все по книжке, по заводу. Уберите такие косяки, как, например, обеднение топливно-воздушной смеси. А именно, у меня был такой эффект, когда я еду 80 и больше, воздух под действием, особенно когда закрыто на зиму, на лето открыто, под действием заходит в кастрюлю, обедняет, и вот едешь на скорости 80, да, нейтралку бросаешь, и машина глохнет. Вот это вот 32-я гофра вентиляции коробки мультиклапана. Загнул вот так вот, без никаких вопросов. Второе, уберите, по моем конкретном случае, уберите попадание в двигатель двух одновременно горючих смесей, бензина и газа одновременно. Так, идем сюда, сейчас расскажу, что это значит. У меня установлен электробензонасос. Он реально классно работает, все обалденно. Если вам мастер скажет, вам нужно установить электробензонасос и не надо ставить клапан бенза на магистраль, это неправда. У меня двигатель, когда крутится, да, до 3, все было нормально. Но только ты начинаешь 4,5, он подсасывал бенз, и у меня попадало в двигатель еще и бенз. Я пока вот взял вот на такой вот механический клапан, на такую стяжечку, заглушил и езжу. Я зимой завожусь, у нас были морозы максимум -7, сейчас пока завожусь на газу, езжу без никаких проблем. Хочу всю зиму заводить, посмотреть, как резинки BRC и мембраны выдержат это все. Ну, естественно, как ваш покорный слуга, выложу это все на обозрение. Так, прежде чем вы начнете меня хаять и кричать, какие 8,5, 8,7, что за фигня, я вам расскажу. Я ездил очень плавно. Не грел машину на бензине, не грел ее на газу, завелся, минута, подсосик настроил и поехал. По дороге на трассу выезжая 3-4 километра от дома, подсосик убирается, и я погнал. Никаких таких заманух я не делал. Двигатель был настроен на обороты 3-3,5, это максимальное, больше он не раскручивался. Вот этот вот вакуумный дозатор больше не позволял раскручиваться двигателю, чем 3-3,5 тысячи оборотов. Потом везде накатики, везде плавно, никаких штук, ничего я там не делал. И ездил очень аккуратненько, никакого форсажа, никакого драйва, ни с кем не зацеплялся, ничего, просто плавно, нормально, аккуратно, без резких ускорений, все как по книжке. У меня поменены все ступичные подшипники, сзади полуоси новые с подшипниками, накат хороший у машины, сделан ручник, нигде не приклинивает, впереди
установлены новые свежие тормоза на вентилируемых 13-х дисках тормозных. Все четко. Накат для Жигуля отличный, повторяю. Значит, поехали. Сейчас будем разбирать подробнее. Итак, пока не разобрал, показываю. Значит, вакуумный дозатор, вакуумный редуктор газа. Вот. Вакуум идет от коллектора. Я запитался от коллектора ближе к головке. Бытует такое мнение в литературе, на форумах, что вакуум в коллекторе пропадает ближе к впускному клапану. И поэтому, мы ж помним, да, только вы глушите, вакуум пропадает, и редуктор больше не подает газ. Но на какую-то секунду он пропадает раньше вот здесь, как говорят, чем во всем коллекторе. Поэтому, если заглушил, то еще какую-то секунду газ заходит, но уже не сгорает, потом запах газа. У меня такого запаха газа нету, не проверял, из-за этого или не из-за этого, поэтому говорю как есть. Дальше, вакуумный дозатор газа запитан. С коллектора была заглушечка на троечном коллекторе впускном. Я выкрутил болтик, вставил форсунку обычную, которая вставляется в ГБО, в коллектор вкручивается. Накинул вакуумный шлангик и все, и погнал. Значит, как настраивается? Настраивала его очень просто. Значит, вот здесь вот есть такая штука. Я открутил и заглушил вакуум. И настраивал его изначально без вакуума. То есть брал, делал себе спокойно здесь с подкапотки 3000 оборотов, 3200, 3,5, вот так вот где-то было. Фиксировал отверткой. В этот момент вот начал закручивать вот эту вот черненькую дроссельную заслонку вот этого вакуумного дозатора. Я ее закручивал, пока не начались перебои. Потом, когда начались перебои, немножко назад и фиксировал гайками. Все. Подключал вакуум, потом вот этим вот верхним болтом я брал и регулировал холостой ход. Пока на холостом ходу не начала она задыхаться, ну, душиться. И пару оборотов назад, все. Вот так вот настроила. Дальше все, настройка только в процессе движения. Мне помогло сделать вот эту вот настройку четкую. Я расскажу, в чем фишка. Одна штука. Я купил вот 2 метра такого шланга. Взял вакуумный дозатор, переместил его в салон, вакуумный шланг протянул в салон. Так, итак, дальше я вот брал вот такой вот тройничок омывателя. Все себе затягивал этот вакуумный шлангик. Вот этот вот дефлектор печки отсюда вытягивал. Фиксировал себе на двухсторонний скотч, в этом отверстии на двухсторонний скотч вот этот вот вакуумный дозатор. Один конец от тройника подключал к вакуумному дозатора, второй конец вот здесь уставил прибор, который меряет вакуум, вакуометр. Ну и без него можно было, но мне было интересно. Значит, и ехал. Значит, смотрим во время этих экспериментов я смотрел на тахометр, скорость, спидометр, какая передача, вакуометр, под какой нагрузкой, как работает вот эта вот дроссельная заслонка, которая гуляет туда-сюда в зависимости от вакуума, в зависимости от тапки в пол, в зависимости от всего, от работы. И вот так вот я в выходные катался. Катался, я настраивал, ездил. Потом целую неделю проверял, смотрел, добавлял бенза. Не сразу, там, не 10 километров, как некоторые говорят, о, проехали 2 километра, одинаковый расход. Что с вакуумным дозатором газа, что без вакуума. Все, не надо ставить. Поэтому я вот, повторюсь еще раз, дорожные условия, на горку, как? Я один раз закрутил, она у меня не ехала на горку, мне надо было на нижнюю передачу переключаться. Вообще, потом, немножко приопустил, немножко поднастроил, все, она начала работать. А как поднастроил под нагрузкой, это вообще отдельная история. Здесь есть пружинка, она все решает. Значит, запомнили, да, кто будет делать для себя? Смотрим обороты,
спидометр, передача, дорожные условия, горка, ровная, ветер встречный, еще что-то там, я не знаю, что там у вас будут, какие условия. Плюс смотрим обязательно, вот на себя направляем и смотрим, как работает. А под капот ставим обычный пластиковый винт жадности. Тоже его регулировал в течение выходных, то больше, то меньше, то наполовину, то на 3/4, как ехать, как вот при таких. И приблизительно выставлял, сейчас это уже не на экономию, я уже устал гонять, вот она сейчас едет нормальная машина. А то было еще больше у меня закрыто, и расход показывала у меня 8,5, 8,7. Средний расход с 2 баков, с одного 8,5 ушло, с другого 8,7. Средний расход 8,6, я считаю. Так, идем посмотрим на пружинку, потому что никто в интернете, все берут, вытягивают его, так вот показывают, педалькой газуют, и все. Вот смотрите, видите, вот так вот оно двигается, экономит. Никто не показывает фишки, никто не может показать, как оно в динамике, как на машине на ходу. Такого нету. И если кому-то будет интересно, конечно, я подключу этот вакуумный свой шлангик, вакуометр сюда втыкну и покажу вам, как оно едет. Но я считаю, каждый должен делать себе, для себя, под конкретный двигатель и думать. Так, идем вакуумный дозатор газа разбирать. Итак, в интернете очень много разборов вот этого вакуумного дозатора. Никто не говорит, что вот эта вот пружинка решает все, как он работает, как экономит. А именно жесткость этой пружинки. Итак, я не купил бы этот вакуумный дозатор, если бы я не нашел в этой литературе, а именно в книжке Золотницкого по ГБО описание, что был такой дозирующее такое устройство. Но здесь вот пружинка, она конусная, а вот это вот прямая. То есть это кооператив какой-то делает, Харьков, Днепропетровск там делает, где-то продается. Все говорят, что это Харьков, да? Но все по-разному его делают. Значит, какой у меня был эффект? Вот с Навья, вот эта вот пружинка, очень жесткая. Я вам расскажу, что было. И я добивался, я ее вот так вот сжимал, скручивал на полдня, потом отпускал. Она стала мягче, и у меня адекватнее стала работать дроссельная заслонка. Значит, когда она была новая, только купил этот дозатор, у меня был такой эффект. Я еду на прямой передаче, да, машина дергается. Что происходило? У меня пружинка жесткая, да, она вот так вот должно быть, да, по трассе экономить. А у меня пружинка жесткая, и колебания в пустом коллекторе, и она реагировала таким образом, вот такие вот были движения. Когда я брал и вакуумный шланг 1,5-метровый в салон, да, и там вот так вот было все, вот так вот дергалось. Поэтому только я сделал ее мягче, перестали колебания действовать. Я думал, поставил в разрыв вакуумного шланга фильтр бензиновый, да, думал, ресивер типа будет. Нифига, ничего не действует, все это самое. То есть я сделал мягче вот эту вот пружинку, она стала адекватнее работать, на экономии именно. Если кто хочет жестче, тогда будет резче подхват. Вот я заметил, на новом был резче подхват. Ты стартуешь, и она как бы вот эта вот пружина, да, ты стартуешь вот это типа на холостом ход вот так вот. Вот эта дроссельная заслонка черная открыта. Только ты стартуешь, она резко раз открылась, да, а на мягком будет, мягче. То есть, ребят, запомните, мягкость, вот эта вот жесткость, мягкость вот этой пружины решает очень многое. Я вообще не понимаю, откуда эта пружина. Она по ГОСТу какая-то должна быть, по каким-то чертежам, по каким-то расчетам. Какой-то инженер, технолог должен был что-то там рассказать. Что-то было, просто пружина. Виток 1,5 миллиметра, и все, просто пружина. Она была у меня ржавая, вообще ржавая. Значит, в интернете продаются вакуумные, я видел вот здесь вот медный или латунный болт и гайка, да, а вот эта вот штука тоже, носик этот тоже латунный. Значит, какой-то другой кооператив делать, я хочу попробовать взять его себе. Первое, что я сделал, когда разобрал, я зафиксировал вот эти гайки. Они были раскручены, эти гайки. Второе, я поездил на экспериментах, разбирал и обнаружил, что, вот видите, вот это алюминий. Когда вот ходит там, оно
вырабатывается. Возьмите, намажьте здесь немного смазкой, желательно какой-то такой пластичной, чтобы не растекалось. Я брал, у меня там высокотемпературная для подшипников ступичных. Я намазал тонким-тонким слоем, и все в огне. Значит, поняли, да? Самое главное вот, это пружинка. Когда вы подключите ее в салоне и будете видеть, как она работает. Когда возьмете вакуометр, посмотрите, только вы газнули вакуум, начинает пропадать, и оно сразу. Это вы почувствуете. Сделать для экономии нужно мягенькую, нежную пружинку. Вот эту вот. Обязательно. Лично у меня так было. Я не знаю, как там у кого, но когда я этот прибор я купил, оно было жестче, оно не так работало. Так, еще раз повторюсь. Вот в книжке ПГБО Золотницкого вот этот вот вакуумный дозатор он был, я себе его взял, который есть аналог у нас. Там, правда, есть еще в интернете другой аналог, более продвинутый, и у него 2 таких канала, которые открываются. Но такого в интернете я не нашел. Да, кстати, есть также в книжке регулировочные работы, раздел, да, и здесь вот все по вакуумному дозатору, кому будет интересно, вы почитаете, здесь все написано. Да, кстати, вот посмотрите на вот этот вот редуктор Нижнетагилского Урал вагонзавода. Вы видите? Одна регулировочка. Потом вот эта вот штука называется, вот этот прибор, с которого вакуум тоже подключается в коллектор, называется, где она тут? Экономайзер. Экономайзер, ребята, экономайзер. Вы прикиньте, экономайзер был. Одна регулировка. Экономайзер, болтик. Вторая регулировка. 6. Винт. Еще какой-то винт мощностной регулировки написано 6. Вот еще какая-то регулировка. Это, блин, редуктор вакуумный был с 3 регулировками. Раз, 2, 3, и еще номер 1, и еще какая-то номер 1 автоматическая, какой-то индикатор давления 2 ступени. Что такое, не пойму. Вот такие вот были редукторы, которых сейчас нет вообще в продаже. Поэтому, поверьте мне, вот эту вот штуку, вот это и есть экономайзер, который ставился на борту нормальных редукторах, и он тоже там работал. Его стоит ставить, это точная настройка. Итак, напоследок скажу, кто хочет сделать себе, пробуйте, проверяйте, никому не верите. Просто эксперименты проводите, вы поймете и думайте, все придет нормально. Сделал раз не так, сделал 2, пойдет все. Значит, кто сомневается в чем-то или в своих силах, не делайте ничего, слушайте как бредник какие-то, которых много в интернете. Я же говорю, блин, я не нашел нигде видео про вакуумный дозатор, где человек четко объясняет, где подключает вакуометр, где, блин, четко показывает в динамике, как оно работает. Все стоят на месте и газуют, и говорят, смотрите, вот оно, работает все. Блин. Ой. Дальше. Сделайте все в комплексе. Не забываем, машина котится, накат хороший, ступичные подшипники все смазаны. Редуктор утеплен, максимально близко дозатор к смесителю, максимально близко редуктор к смесителю. Потом по электрике. Используйте лучшее, что есть, а это стандартный заводской, без никаких пружинок по травникову, от Зубила, стандартный заводской трамблер электронного зажигания, блин, забыл, как называется. Потом у меня стоят провода нулевого сопротивления, плюс свечи НЖК, блин, не видно, свечи иридиевые, супер тонкие, там для спортивных автомобилей, они реально помогают. Только я вот вам скажу, вот только поставил трамблер, электронное зажигание полностью, да, свечи эти, у меня еще были провода обычные, сразу зимой бжум, завелась без никаких вопросов. Это все тоже играет роль. Вот нашел коробочку НЖК, называется B9 EGV. Вот такие вот свечи я себе поставил. Огонь, бомба. Но они, правда, дурных денег стоят. Значит, все в куче, все в комплексе. Вот это вот и есть комплексная, точная, четкая настройка каждого компонента газооборудования
Плюс же, конечно же, проверенные заправки, где более-менее нормальный газ. Вот эта вот вся штука, все в комплексе, по-моему, называется и четкая, тонкая, нормальная настройка экономная ГБО, вашего ГБО. Не забываем степень сжатия поднимать. Я не знаю, возможно, может быть, у меня здесь широкофазный вал делает какую-то другую динамическую степень сжатия, потому что статическая это 10,9, 11, да, но вот так вот. Обычный, спокойный дедушка режим у меня был 2 недели. 8,5 на одном баллоне, 8,7 на другом баллоне. Пацаны, отвечаю, делайте, все будет получаться. Ой, ну и напоследок, народ. Прошу поставить лайк за мои заслуги. Я реально парился, напрягался. Никогда снимал видео, а когда вот это вот все выяснял. Ну и делайте свои тачки, чтобы было все в огне, чтобы было все вот такого вот. Ну и люблю всех, целую, обнимаю. Хорошего, ребят.